На відміну від паперових та флізелінових шпалер, вінілові найбільш практичний матеріал. Тож, якщо головне для вас зручність та довговічність, зупиніть свій вибір на них. Але це далеко не єдина їх перевага. Олександра, які плюси є ще у вінілових шпалерах? Его можно мыть, его можно э, даже попытаться чем-нибудь повредить. Все равно это практически невозможно, так как основная часть гнила является антивандальным покрытием. Позволяет скрыть определенные неровности стен, чего нельзя добиться с использованием магии флизелина. То есть для наших э, плохо построенных домов с некачественно выровненными стенами это вариант самый хороший. Винил очень яркий материал. Помимо этого, он позволяет создавать абсолютно разные фактуры, то есть это может быть вспененный винил, тогда он имитирует такое мягкое покрытие, может быть шелкография. Однако истотным недоликом винилу є его шкідливість. Через це такі шпалери не бажано використовувати в спальнях та кімнатах відпочинку. Для того, чтобы он не деформировался, его обязательно наносят на флизелиновую либо бумажную основу, однако скажем так, особенности материала бумаги и флизелина теряются, то есть это продукт не экологичный, он необходим для общественных помещений в коридорах, в кухнях, столовых, в местах, где нужно мыть, тереть щеткой, использовать, может, даже некоторую агрессивную бытовую химию. А чего я однаково якісный? Нет, конечно, как и в любом другом материале есть свои особенности. Как материал синтетический, в любом случае выбрасывает в воздух определенное количество вредных веществ. В Европе, в Америке винил производится довольно качественным. Если говорить о виниле какого-нибудь подпольного производства, то, конечно, он вредный, он имеет очень неприятный запах, который со временем никуда не девается. Помимо того, что это доставляет определенный дискомфорт, это еще и может нанести серьезный вред здоровью. То есть дешевый винил лучше вообще не покупать? Ну, тут дело не совсем в цене. Конечно, если винил стоит очень дешево, то это должно у покупателя вызвать определенные подозрение. Но в любом случае бывает такое, что недобросовестные производители и дорогие продукты делают некачественными. Поэтому Вініл нужно об'язательно нюхати по можливості його намочити, потереть рукой. рукою. Якщо з него слазить краска, или он і очень неприятный запах, то лучше такої не брати. Однією з особливостей вінілових шпалер є їх стійкість до сонячних променів. Вони не вигорять і не змінять свого первісного кольору навіть через 10-15 років. Тож при належному догляді вініл прослужить вам дуже довго.